19 травня у Покровську відзначили День Європи. Своє ставлення до проведення подібних урочистостей висловив депутат Покровської міськради Сергій Андрійченко. Покровськ второй год подряд масштабно празднует День Европы, Не жалея на это ни бюджетных средств, ни административного ресурса. Для громких торжеств оділ культури покровського городського совета, по інформацію размещенная на прозора заключив два договора на услуги по організації мероприятий ко дню Европы. Это только перше проплата. Так, первый договор заключен с Лыжневым Русланом Витальевичем. Сумма договора традиционно для Покровских властей – это 199 тысяч гривен. Ведь именно эта сумма является допороговой, и при ней не нужно породить никаких тендеров со многими участниками. Второй договор был заключен с Дорошенко Леонидом Ивановичем. Сумма немного меньше – 179 тысяч 400 гривен. В эту сумму входят услуги по организации мероприятий согласно бюджета. Однако, какие именно мероприятия оплачены в договоре не указаны. Хотя в социальных сетях бурно уже обсуждается, во сколько обошелся фоторепортаж от Леонида Дорошенко на мотокроссе в Мирнограде. Указывая за облачную сумму. Еще один из дорогих подарков за счет налогоплательщиков города это выступление украинской группы Вопли Ведоплясова. По официальным данным сайта Прозора на организацию такого недешевого подарка для жителей и гостей прифронтового города из местного бюджета была потрачено порядка 385 тысяч гривен. Но реально стоимость выступления данной группы это и в социальных сетях, это есть и в интернете, это можно, в общем доступе можно найти с учетом подорожения составляет 12 тысяч долларов, то есть 315 тысяч гривен. Разница суммы, которую заплатили власти Покровска, составили 20%. Это накрутка только на одно выступление звезд украинской эстрады. Даже крупные города не позволяют себе такую бездумную растрату денег налогоплательщиков. К примеру, в Днепре не выделяли на празднование миллионы, а пригласили недорастущую, но известную группу. В очередной раз власти шахтерского города продемонстрировали расточительную трату городского бюджета, не жалея средств на увеселительные и зрелищные мероприятия для народа. Тим самим відкликає покровчан від реальних проблем. На вулицях Покровська ми поцікавилися у городян, як вони ставляться до подібного масштабного святкування. Можна було й поскромніше, просто менше. І звісно, як говориться, не за лишнього говорити. Там же еще есть нахлебники, кто себе положит в карман. Они же все не пойдут, это все прекрасно знают. Нет, надо было куда-то целеобразнее. Целеобразнее куда-то. Куда-то именно. Помочь каким-то малообеспеченным инвалидам в пределах этого. Я считаю, что можно было поскромнее это устроить, потому что День Европы это не такой уж многоважный праздник, и поэтому... Можно было бы немножко укоротить бюджет. Именно на день Европы не надо. А лучше куда-то в нужное дело. Я не признаю их. Пенсионерам надо было добавить. Куда еще? Лучше что-то делать. Развлекательные центры для детей, площадки и так далее, и тому подобное. С детьми он только площадочки и все, и никуда выйти и пойти. Мы слышали, салют был запущен в никуда. Можно было потратить, да, у нас дорог нет вообще нигде. На самом деле можно было все поскромнее сделать, а эти деньги направить на ремонты дорог. Конечно, нужно было бы поскромнее, конечно, но зачем эти постеры, эти шарики, мы все понимаем. Развлечение это второстепенно, мне кажется. Это в любом случае. Хорошо, что мы стремимся в Европу, празднуем новый для нашего города торжества. Хотя с таким размахом наши власти не чтут даже государственные праздники, как в том году это был День Конституции, не День Независимости. Я считаю, что не надо забывать историю нашей страны. День Победы, День Великого Подвига Ветеранов и настоящие герои в этом году в Покровске просто проигнорировали. Отправить ветеранов продуктовые наборы отдела соцзащиты населения. То есть власти мучают выделяют миллионы на праздники областных мероприятий, и в это же время забывают о своих героях-земляках. Хочу поблагодарить всех неравнодушных людей, в том числе и коллектив управления социальной защиты населения, во главе с Ириной Павловной-Бонзю, который на протяжении всего времени уделяет большое внимание ветеранам, заботясь о них, оказывая необходимую помощь. Ведь мы не должны забывать тех людей, которые ценой своего здоровья, а иногда и жизни, подарили нашей стране мир. Щорічно, 9 травня, в Родинському проходять заходи, присвячені річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. От і цього року свято відбулось за ініціативи та за підтримки мецената, депутата Покровського міськради Сергія Андрійченка, а також родинських можновладців і політичної партії Наш край зранку 9 травня Сергій Андрійченко поздоровляв ветеранів Покровська із пам'ятною датою. А потім у парку перемоги відбувся мітинг Реквієм, на якому всі присутні змогли привітати ветеранів Родинського, живих свідків тих страшних подій. Аби це свято назавжди залишилося в пам'яті стареньких та їх родичів. Меценат і депутат Сергій Андрійченко презентував ветеранам невеличкий сюрприз на протяженні многих лет Ми одної команди совместно з депутатами і польська партія Наш край поддерживаем ветеранов. З Кожним роком героїв і свидетелі тих страшних військових собитів стає все менше і менше. І ми вирішили создати частичку пам'яті з фотографій прошлих лет і подарить ветеранам і їх близьким.